Приветствую вас на канале Умно и Разумно. Важно знать при первых признаках простуды. Это натуральные средства, которые помогут вашему организму самостоятельно справиться с болезнью на начальной ее стадии, при этом не вредя вашему здоровью. Для этого необходимо разрезать большую свежую луковицу и вдыхать пары лука, повторяя данную процедуру 3-4 раза в день. Раздробите 100 грамм чеснока, залейте 1 стаканом водки и хорошо взболтайте. 1 каплю нанесите на язык, подержите во рту, а потом проглотите. Повторяйте так несколько раз в течение нескольких дней. Измельчите лимон вместе с кожурой и залейте растительным маслом. Смазывайте ноздри несколько раз в день. Можно протирать десна до и после еды, подошвы и ушные раковины на ночь. Следующий совет. Возьмите 1,5 литра кипяченой воды, добавьте 1 столовую ложку крупной соли, сок 1 лимона и 1 грамм аскорбиновой кислоты. Хорошо размешайте и пейте в течение 1,5 часа. Лимон положите на 1 минуту в горячую воду, затем вместе с цедрой пропустите через мясорубку. Смешайте со 100 граммами сливочного масла и 1-2 столовыми ложками меда. Принимайте по 1 столовой ложке каждые 3-4 часа. Храните и используйте как обычное масло. При повышенной температуре смешайте в однородную массу 2 тертые свежие картофелины и 1 столовую ложку яблочного уксуса. Нанесите эту кашицу на сложенную в несколько слоев ткань или марлю и приложите ее к лбу. Через 2 часа замените на свежую массу. Следующий совет. Возьмите 2 бутылки свежего пива, добавьте щепотку корицы, 3-4 бутончика гвоздики и немного лимонных корок. Разотрите 3 яичных желтка с 2-4 столовыми ложками сахара до пены. Влейте в эту массу горячее пиво с пряностями и, перемешивая, поставьте на огонь. Варите все до загустения, но не кипятите. Пейте по 1-1,5 стакану. Простуда пройдет буквально за 1 день. 4 столовые ложки сухих ягод малины залейте пол-миллилитрами кипятка. Настаивайте это 20 минут. Пейте на ночь 2 стакана за 1 прием малиновым настоем. 10 ягод на стакан кипятка. Полезно полоскать больное горло. А чтобы уберечь себя от простуды и вирусов, нужно ежедневно натирать зубы чесноком. При первых признаках простуды подогревайте 100 мл когора, добавьте 1/4 чайной ложки черного молотого перца и 1 чайную ложку меда. Размешайте все и выпейте в теплом виде перед сном. Желаю всем здоровья. На этом у меня все. Делитесь советами с друзьями, знакомыми, ставьте лайки и не забывайте подписываться. Всем пока!